Далеко-далеко на востоке тянется между морем и океаном полосочка земли, и некоторые сказки оттуда долетают и до нас. Все радуются зиме, когда она укрывает землю белым пушистым одеялом. Уставшая земля должна выспаться после трудов в ожидании весны. Но в этом городе зимний сезон длился уже больше положенного срока. Облака все вышивали кружева на снежном одеяле, а жителям ничего не оставалось делать, как проявить свой талант в архитектурных ансамблях. Город был наполнен снежными скульптурами, словно из белого известняка. Сплотил город всех жителей и стал сказочно красивым. Видимо, это все нравилось фее зимы, Фуе, поэтому снежинки продолжали падать, одеяло становилось плотнее и толще так, что люди очень забеспокоились, придет ли весна для посева урожая. Даже к детям приходили сны, в которых они искали ответ на вопрос. И на помощь жителям города прилетели волшебные журавли, которые умели превращаться в фей и людей. Обернулась журавушка в фею Хёсэй и полетела за советом к фее весны Харе, но не дала совета фея, а лишь поведала, что всем женщинам на земле нравится игра света и тени. Журавушке сразу стало ясно, каким подарком задобрить фею. Залетела Хёсэй к близким и друзьям, да к мудрым людям, и собрала ларчик с самоцветами, да принесла фее зимы Фуе. Но не приняла фея подарок от людей такой и добавила, что нравится ей смотреть на блеск солнца на глади моря, на утреннюю росу на лугах, на звезды в ночном небе, да на серебряный снег. Полетели за советом журавли к фее лета Нацу, но и та не дала им совета, а рассказала, что в давние времена, когда зимы были холодными и голодными, женщины подолгу ждали прихода весны и радовались первым цветам. Понял тогда журавушка, что подарить нужно Фуе редкий цветок. Знал он, что в ближайшей стране орхидея была символом, но никто не мог вырастить черную орхидею. Подлетел журавушка к радуге, взял из нее кусочек, добавил в верхний тонкий слой плодородной почвы, и получился цвет, в котором нет чужого отражения. Подарил мальчик единственный цветок на земле феи, но не знал он, что орхидея, помимо своей редкой красоты, еще имеет чарующий запах, который вызывает раздражение в людях и даже феях. Пуще прежнего напустила фея Фуе на землю снега да бури. Хотели обратиться за советом журавли к фее осени, Аре, но не смогли, потому что улетела она за моря и за океана от лютой зимы, и поникли журавли. Только одному мальчику снился сон, что ловит он мягкие снежинки среди доброй ночи на улице счастья, а про себя ищет ответ, что же самое главное в жизни. Для одних семья, рассуждал он, и это прекрасно, для других развитие, что тоже правильно. Но ведь всего этого не бывает без отношений. Значит, самое главное — это понять, что важно для другого. Чуткий малыш взял хризантемы белого цвета, как зима, сделал из бутонов двух журавлей, которых уже полюбила одинокая фея, и сам их отнес.
наступило утро, первое утро весны. Знала Флуи, что многие не видят своего счастья, даже когда смотрят ему в глаза. Приняла подарок фея, от радости помолодела, потому что мальчик уже начал учиться любить. Любить — это желание изменять себя в лучшую сторону, чтобы люди, которые находятся рядом, стали счастливей. Весна радовала своим свежим запахом и пушистостью цветений, новой мечтой, многообещающим солнцем, ариями певчих пернатых. За весной наступило теплое и веселое лето, которое снова объединяло жителей под своими лучами на зеленых коврах да у музыкальных костров. За летом пришла разноцветная осень со своими дарами, симфониями дождей и поэзией. Для жителей города хризантема стала царицей цветов и благоухала не только в садах, но и в наградных орденах и лентах, да в салатах за трапезой, а в Мильце готовили из хризантемы напиток для здоровья, который назвали эликсир молодости. Журавли стали символом спасения, дружбы и мира на той земле. Сегодня они привезли подарок и для тебя.